В а конце минулого року в нас виникла така ідея створити цей великий фотопроект і провести його всіма містами-мільйонниками України. Тому що є досвід грузинських реформ, про які зараз дуже багато говорять, але насправді ніхто їх не бачив. Дуже важко поїхати зараз до Грузії і подивитися це на власні очі. Через те, ми вирішили, що краще один раз побачити ніж десять раз почути, і зробили таке фотоапарат. Ми відібрали із понад двох тисяч фоторобіт колишніх фоторобіт, які робили грузинські фотохудожники і нинішніх фоторобіт, які Вони вже робили свіжі. Відібрали близько 80 фотоілюстрацій, фото і які власне є основою цієї виставки. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Для меня, как для генерального консула Грузии, не только в Адеесте, и всей Восточной Украине, огромная честь присутствовать на этом мероприятии. Честно говоря, хочется сказать очень многое, но так как вы сюда пришли слушать мое выступление и насладиться аватавыставкой, я постараюсь быть очень краткословным. Не могу не начать со слов благодарности и не проклониться к талантовым к тем людям, к доброй воле этим людям, которые действительно делают огромную работу. Честно говоря, вот те шаги, которые предпринимают и вам, института мировой политики, вот эти шаги облегчают нам работу нашу победную работу. И то, что вы делаете, пропагандируя Грузию, то, что делается в Грузии, как Грузия меняется, это только дает вам честь и Мой низкий вам поклон за это. Огромное спасибо. очень приятно, что в городе Днепропетровске подбывается такая прекрасная, замечательная выставка, именно посвященная Грузии 2000-2011. Мы хотели бы от имени Днепропетровского областного центра грузинской культуры и Всеукраинской ассоциации грузинской культуры поблагодарить Институт международной политики, посольство Грузии, лице Тамаза Тимура Замечной Институт Украинники, который тоже нам, нас поддерживает, и вручить кусочек, то есть это книга о нашем городе, городе Днепропетровске, нашему генеральному консульству. що будь-який привід для